Вітаю вас! Кривий ріг це місто, сукупна довжина доріг якого складає тисячі кілометрів. Кожного дня сотні тисяч людей подорожують рідним містом у громадському транспорті і проводять деякий час на зупинках. Про що вони думають? Як відносяться до місць, де бувають, та яку цікаву інформацію зможуть розповісти про рідне місто. Саме про це розповідатиме програма Від зупинки до зупинки. Почати ми вирішили з зупинки, яка є до нас найближчою. Це зупинка під назвою Рудана. І зараз ми дізнаємось, що думають про цю зупинку наші громадяни. Девушка, можно с вами поболтать? Пожалуйста, немножко. Знаете, почему остановка называется именно Руданов? Нет? И не знаете Канал легенду? Э, в честь телеканала вы думаете? Да. А как вы думаете, остановку назвали в честь телеканала или телеканал в честь остановки? Думаю, телеканал в честь остановки. Думаю, что по поводу того, что у нас радиостанция тут. Потому что телеканал данного рядом находится. Я не местный. Не знаете, да? Я тут живу рядом. Почему Рудановы называется? Телеканал Рудана. Про город знаю, а про телеканал ага. Рудана не знаю. А как вы думаете, почему остановка называется Рудана? Э, потому что здесь находится офис телекомпании Рудана. Ага. Скажите, а ну, вот у вас такой Рудана. шанс переименовать эту остановку, как бы вы ее назвали? Никак Рудана. Да. Видольги, остановка Видольги. Тут всю жизнь магазин был Видольги. Мы Ладно. привыкли, что тут радиостанция наша, Рудана. Все знают, что она тут. Урбанистический пейзаж. Какой бы вопрос задали человеку, который стоит на остановке, так же, как и вы, ждет транспорта? Куда он едет, и если это симпатичный парень, не хотел бы он выпить кофе. Девушка, можно номер телефона, пожалуйста. Почему это удана, а та новинка? На какую остановку ви б нас с оператором послали сейчас? Зараз? Да. Ну, вот возле университета есть бежа... остановка. 98-й квартал, да. да? Спасибо вам большое. Хорошего вам пути. Спасибо. Ну що ж, рухаючись до зупинки, 98-й квартал, ми дізнаємось, чи знають перехожі про місце, де вони знаходяться і як вони до нього ставляться. Ну що, пішли? Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, где мы с вами находимся? На 96-м квартале были Криворийского педагогического университета. На 96-м мы находимся. На 96-м. Проспект Гагарина. Проспект Гагарина. Улица. Проспект Гагарина. Я не знаю. Где мы с вами находимся сейчас? А, кто вы такие? Вот телеканал Р... Рудана. Да. Я вас слушаю. Да, скажите, где мы находимся сейчас с вами? Проспект Гагарина. Проспект... Если бы мы снимали здесь какой-нибудь фильм, как бы он назывался? Наверное, «Жизнь студентов». «Жизнь студентов» — это да, такая была бы и нет? комедия, да, такая да. американская какая-то была? Типа «Американский пирог», да? Да. Вот. Это самый подходящий фильм для проспекта Гагарина, да? Конечно. Какой бы фильм можно было бы снять на проспекте Гагарина? «Трансформеры». Проспект широкий, езди развернуться, помахаться. «Будущие учителя». «Будущие учителя»? Это ну, это учить, учителя из будущего отправляют в прошлое, да? Чтобы он предотвратил. И вот, предотвратил, Возможно. что, плохое, <laughs> да -да -да. что И плохое. Такой супергерой будет. Если бы на Проспекте Гагарина снимали какой-нибудь фильм, как бы он назывался? Дворняшка Ляля. Украинский сериал. Мне нравится, неплохой. Да? В основном там цыгане задействованы. Какой у тебя любимый фильм? «Хачуху». Можно было не хочуху снять на проспекте Гагарина? Запросто. Спасибо вам большое, хорошего дня, до свидания. Фильм, который сняли бы на проспекте Гагарина. Ну, конечно же, наверное, уж по имени Гагарин Полет длиною жизнь. В жизнь. Как Гагарина отчество? Юрьевич. Юрий. Юрий Юрьевич. Нет, Юрий. Юрий. Владимирович, Алексеевич. Алексеевич, правильно. Л -л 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 -л. Не Юрьевич, не. А отчество Гагарина знаете? Э -э... Юрий Гагарин. Юрий Гагарин. Как отчество Гагарин? Э -э, отчество? Да, Юрий. Гагарин. Отчество не знаю. Как отчество Гагарина? Я не знаю, я, я слушаю, первокурсник я вообще. Ты знаешь, что такое Гагарин? Не Знаю. Кто? Ну, вообще-то не совсем. Какое отчество у Гагарина? Потому что молодежь вообще не знает. Алексеевич. Алексеевич, правильно. Молодежь, запомните. Юрий Алексеевич Гагарин. Какое расстояние между остановкой Рудана и остановкой 98-й квартал? Рудана 98-й, ну, думаю, так, приблизительно 700. Хорошо, мы ваши данные внесем в Википедию. Не против? Можно, потом там, поточнее померяйте. Остановка 98-й квартал, да, некоторые называют ее университетская. Как бы еще по-другому можно было назвать эту остановку? Даже не знаю, современник. Современник, ну, кинотеатр яблочко. Студенческом можно ее так называют. Да. Университетская, как так. Да. Ага. То есть все-таки связано с молодежью, да что-то. Ну да, то есть и даже маршрутки называют часто студенческой. Но она, по-моему, называется пединститут, институт, она не называется 90-й квартал, 98 квартал. Нет, ну это а это, это торгово-развлекательный комплекс. Забор. А за забором бывший сад. Ботаническая. Садовая. Ботанический. Садовая. О. Садовая можно было бы назвать? Такая есть той сад. Так сад тоже. <coughs> <coughs> занедбанный, как я <coughs> кажу, ага. Три семерки. Три семерки назвали бы. <coughs> <ква> <laughs> Спасибо большое. Почему с одной стороны остановка называется рудана а с другой стороны новинка? Новинка, наверное, потому что раньше там магазин был, новинка. Поэтому и называется. А почему по-разному? А, а сейчас Рудана. Ну, официально название Рудана. Моя версия или, да? Ваша версия, да. Ну, магазин новинка был. А Рудана позже появилась, наверное, а, Ну, Почему по-разному называется? Почему не стоит с той стороны Рудана? Или стоит с другой стороны новинка? Что такое? получился интересный. Представьте, если к вам подошла девушка на остановке и предложила пойти с ней выпить кофе, вы бы пошли? Ну, смотрю, яка дівчина, мабуть. Есть... Все залежить від дівчинки, так? Да? Ну, частично, да. так. Ви б дали свій номер телефону, якщо б парень підійшов к вам, так просто на остановці, незнайомий? Зразу б не дала. Ну що ж, дорогі друзі, я нагадаю, ми йшли від зупинки Рудана до зупинки 98 й квартал. Або пед інститут. Усі люди називають їх по-різному. Підведемо невеликі підсумки. Відстань, за словами фізико-математика з пединститу, приблизно 700 метрів між зупинками. Тут можна знімати на проспекті Гагаріна фільм Трансформери, а також Любов та Голуби. Що ще можна сказати про цю відстань? Це те, що тут дів дівчата не дають телефони. Так що, якщо хлопці, ви хочете познайомитись, вам на інші зупинки. Ну що ж, ми прощаємося з вами. Це передача від зупинки до зупинки. Слідкуйте за нами, зустрічайте нас. На зупинках. Та, відповідайте на наші часом може і дивні питання. бувайте Хотят в, вот в левом нижнем углу установить такой специальный датчик, который будет показывать время и погоду. Как вы думаете, отлично будет? Как Рудана? Отлично. Отлично. А что да, внизу? не сверху? Ну в Рудане же внизу. А, в Рудане а вы хотите сверху? Один, да. ну, а, а внизу украдут, да? спотыкался будут. Вот там в левом углу. Есть, да. А еще, кстати, хотят нет Нет, будут скоро, да, хотят. Поговорите с Я вас сейчас в другое направление. Вы же не туда шли. Вы уже уезжаете? Это ваше или вы на любую садитесь, чтобы нам? не я отвечать. Девушка, которая прыгала. Прыгнула, прыгала со скалы, да. Со скалы Да, получилось. чемпион мира по прыжкам в воду со скалы. Здравствуйте. Можно с вами поболтать немножко? Вы, я вас разлучил с девушкой. Возьмите за руки. Спасибо. Здравствуйте. Можно вам задать парочку вопросов? В честь назвали девочки Рудана. Это точно. А что с этой девочкой произошло? Почему именно в честь нее? не знаю, жила она, где она сейчас, я не знаю, да сколько лет прошло. Наверное, там же на остановке А живет. новинка, построили кафе на новом месте, новинкой, назвали его новинкой. Здравствуйте, девушки, можно с вами поговорить? Нет. Стойте, пожалуйста, остановитесь. По-моему, кто-то хотел из вас поговорить, кто-то остановился. Точно? А телефон дадите? Девушки, дадите телефон ваш?